Барселона, Барселона, красавица Барселона. Даже не представляете себе, какой красивый, исключительный город это. Он был весь перестроен где-то больше, чем 100 лет назад. Весь город, они, неважно, старинные архитектуры, памятники, что-то, они все перестроили по новому плану. И каждый дом имеет что-то свое. Каждый дом, каждая постройка имеет свои неповторимые черты. Ни одного здания такого же самого. Можете представить себе? Это что-то невероятное. Гораздо чище. И вообще понял, что испанские города, не знаю, чище, чем итальянские, например. Итальянские какие-то нет. Мне не очень-то понравилось. О, какие лошади прекрасные. О, красавцы. О. Иберийская порода. О. О. Просто обалдеть. Какие лошади. Вот салон Мерседеса под открытым небом. Ага, очнулись, уже гибрид начали делать. Вот все мерсики. И вот знак салон. Есть, есть. Есть некоторые машинки. Вот старый порт называется. Здесь все вот приватные яхты, корабли. Яхты. Миллиончики стоят. Со своими водяными мотоциклами на борту и что угодно, что только угодно, приплывают миллионеры, миллиардеры отдыхать с порта, от порта. Морские бастуны. С другой стороны тоже. Полная марина. Какие яхты. Все они кому-то принадлежат.